Бывает страшно, что все уже давно знакомы, а я никого не знаю. Обычно большинство команды такие же, как и ты. На яхте первый раз приехали одни из кучи вопросов. Ощущение неловкости, если появляется, проходит минут за 30. Вот вы разложили вещи в своих каютах и начались общие процессы. Закупка продуктов, знакомство с лодкой и первый выход в море. На лодке сближение происходит очень быстро. То есть все эти видео лучших друзей, которые вы видите с регаты туров, велика вероятность, что эти люди знают друг друга всего лишь несколько дней. И, конечно, всегда есть капитан, который отвечает за классную атмосферу и всячески ей способствует на борту и даже за его пределами, далеко за его пределами.